Потом как в том анекдоте, мы будем выезжать, мы будем всех знакомых предупреждать, чтобы не выходили на улицу. Я просто, ну, слышал, что у отца такая на эпидемии, он говорит, тебе надо ездить на обедене. Говорит, кстати, ему отца подходит папа, и специальная тоже так недоуменно. Папа, тебя тоже мне приписали. Так что еще ничего И на него так неправильно посмотрели, а потом пытаюсь сказать, что ты не так подавишься. Но он сказал, что между вами большая разница. Я говорю, я чувствую, лет 27 точно.

Быстро быстрее работаем, но быстрее нужно работать там, да. Работаем, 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 так, так, работаем, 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 работаем нормально мне не качать вы нормально ведете вот там, с задним, ходом. Да. С задним ходом следующий у нас дворик с применением заднего хода разброс с применением заднего хода тоже вот этот да. да вот этот элемент

Yeah, but we don't joke now.

Ну, хорошо, Там намагається нормальний тепловий режим, роботи до нас. Складається радіатор, жалюзі, з'єднані так. пачок, складається верхній бачок, нижній, посередній накладається воздуш. Ну, серцевина припадає внизу має землі краю. Далі термостат. В нараженому состоянні 8570 кілограмів. Максимальна скорость кілометр в час. Запас ходу по контрольному розходу топлива кілометра метра. Двигун. Модель типу В-образний. Діаметр ціліндровий ход поршня. И а, Идет. Исследование устанавливается в населенных пунктах 50-100 при выполнении срочных работ. Бешлагбаума, значит там железнодорожный переезд Бешлабаума. это не охраняет. Имеется здесь железнодорожный переезд, Дорога, примыкание к этой дороге. Примыкание к этой дороге. Вот и тут мы видим транспортное средство. Один имеется, переезд второй. А это перекресток четырехсторонний. Четырехсторонний перекресток. Проезжая часть на встречные потоки. А здесь прорывистая. Если сплошная, то сплошное движение. Дальше у нас здесь обратно прошла сплошная линия разметки. В этих местах, где имеется сплошная линия разметки, это правилами запрещено выезд прибор для показания цеманометра. Вот. Одна стрелка показывает основное давление воздуха, это есть, а вторая показывает давление воздуха, тот, который уходит. Здесь у нас масляный есть указатель, километровый счетчик, который указывает пробег километров. Вот. И так. Вот так. Так, рулем, рулем. И вы, и вы, и вы. Так, а вы не улыбайтесь там сидите. Этой... Это вы вы там на, дорогу, порядовались так. А также, естественно, поддерживает автомобиль в чистом состоянии. Здесь имеется два автомобиля с высотой Вот один справа, второй слева. И два автомобиля в, руках в руках. А Там есть... Там автобус, легковой автомобиль. А, сейчас можно пройти-то? Сколько? Это по бюджетному финансированию, да? новоград волинська автомобільна школа сприяння обороні України була створена в жовтні 1959 року і відноситься до третьої категорії, займається підготовкою водіїв, транспортних засобів категорії А, Б, С, Б і Ц, Д Е, загальним річним навантаженням 990 чоловік. Для Збройних сил України водіїв автомобілів з дизельним та карбюраторними двигунами 300 чоловік. За цей період в автошколі було підготовлено біля 20 тисяч водіїв різних категорій. Незважаючи на тяжку матеріальну скруту і недостатнє бюджетне фінансування, автошкола самостійно вирішує питання по підготовці водіїв для народного господарства і Збройних сил України. 15 май... Другу педагогічну категорію педагогічний стаж більше 20 років 26 чоловік, а педагогічний стаж більше 30 років 5 чоловік, колективно Волинської школи за період 1993-1996 року Р... збився.